Здравствуйте! Сегодня хочу предложить вам познавательное видео, которое называется «Проблемы кашля в духовном свете». Проблема кашля всегда актуальна в наше время, и простота избавления в наше время не составляет труда. Принял таблетку и порядок. Только проблема появления кашля не решена. Принял таблетку, и проблема переродилась в другие болезни. Если же не болезни, то несчастные случаи или неприятности в личной жизни. В каждом деле есть нюансы. Вот привожу пример, когда на работе меня застал сильный кашель. Применение ключей. Первое. Прощаю ее и его. Прощаю всех. Прощаю себя. У меня железный иммунитет. Не помогло. Что такое? Это что-то пошло не так. И тут я осознала. Мимо меня проходил, мягко говоря, человек, недолюбливающий меня. Ага, вот в чем причина. Причина была в его гневе. Чтобы избавиться от кашля, я провела процедуру ключей уже по отношению к другому человеку, коллеге по работе. Чтобы представить данную процедуру, представьте такую картину. Я назвала эту процедуру «салонная дверь». Она же открывается как в одну сторону, так и в другую. Гнев другого человека по отношению ко мне вызвал кашель с моей стороны. Прощение и применение ключей с моей стороны к моему оппоненту привело исчезновение кашля с моей стороны. Хочу подчеркнуть, что эффект удивит при правильном применении любых скептиков. Иногда даже кашель не заканчивается, и тут же наступает полное выздоровление. Кашель – это сигнал о гневе. Вот только кого? Еще пример. Ночью человек начал кашлять. Применяю 4 ключа. Буквально через секунды кашель проходит. Хочу отметить, что применение ключей на спящих взрослых людей более благотворно, чем на людей, находящихся в бодрствующем состоянии. Таким образом, вы можете лечить своих близких и родных или хотя бы попытаться помочь в облегчении состояния ваших близких. Если вы примените 4 ключа к вашим детям, излечение наступит моментально. Только помните одно. Потом нужно поработать с полученным от детей гневом. Проработкой 4 ключей самому. Помните о салонной двери. Еще раз подчеркну, что если данная методика не действует моментально, не более 2-3 минут, то действовать уже дальше не надо. И тогда прибегайте к обычной процедуре излечения. Посещение врача, прием назначенных лекарств, изоляция дома. Теперь понятно, почему врачи бывают так возбуждены, так не выдержаны. На них переходит гнев больных, с которым они не могут работать ввиду своего невежества в этом вопросе. Они думают, что виновата их нервная работа. Работа с людьми – самая сложная работа и другое. А дело в передаче гнева от больного к излечивающему врачу. Если бы они знали 4 ключа здоровья и, самое главное, прощение, их бы уже не тронуло никакой стороной гнев от больных. В основной массе врачи придумали другой способ избавления от накопления чужого гнева. Это профессиональная доброта. Недобрый человек не сможет долго работать во врачебной специальности.
Не потому, что люди жалуются и будут жаловаться на всех врачей, а дело в том, что здоровье таких людей настолько ухудшится, что им придется либо бросать свою работу, либо умирать. Рекомендации. Знание 4 ключей, избавление от гнева, проявляемого в виде кашля, нуждаются все люди, работающие с людьми больше 2 человек. А это учителя, врачи, политики, докладчики и так далее. Все это поможет содержать ваши души в чистоте и отсутствие гнева. Люди, помните, вы духовный свет. А теперь я проговорю еще раз 4 ключа. Первое. Прощаю ее или его. Второе. Прощаю всех. Третье. Прощаю себя. И четвертое. У меня железный иммунитет. Не помогло. И сейчас, если вам понравилось мое видео, жмите на лайк. Если хотите, можете подписаться на мой YouTube канал. Ставьте лайк на колокольчик, жмите на него, и вы будете всегда в курсе всех видео, полезных для вас, которые я записываю на своем канале. Всего вам доброго. До новых встреч!